регионе заработает 7 центров с 1 июля. Мы все готовы открыть двери 1 числа. Мы обеспечены мебелью, техникой, ремонтами. В общем, мы готовы. Пару слов о нашей работе раньше. Мы являемся детской регионом самой большой по нагрузке по уголовным делам. Мы в этом году, в два года выдали 15 тысяч поручений. Из 15 тысяч раз у нас адвокаты выехали к нашим клиентам. Вот Юрий Сильвович не даст, скажем так, скажет, что работаем мы хорошо, адвокаты у нас очень качественные, они проходят специальные отборы, и у нас раз в два месяца проходят тренинги очень качественные. Поэтому мы готовы к работе. Вот если Львович, наверное, да, больше расскажет нам о наших да. адвокатах. Добрый день. Знаете, говоря о новом центре, и вообще о центре бесплатной правовой помощи, хотелось бы сказать о том, в материальном положении, в котором находится сегодня наше население, вы знаете, что последний, так сказать, финансовый кризис полностью обескровил людей, и обратиться к адвокатам за помощью, заключить с адвокатом договор, конечно, далеко не каждому под силу. Поэтому вот создание таких центров, они о них говорили давно, и вот то, что они наконец будут открыты, на мой взгляд решит многие проблемы для людей, у которых нет возможности оплатить э, деньги на оказание такой помощи. Кроме того, кроме того сейчас по в по Одессе и по всей Украине действует большое количество подпольных адвокатов. То есть людей, которые просто живут за счет того, что оказывают гражданам правовую, ну или около правовую помощь, потому что это люди, зачастую не имеющие образования, не имеющие подготовки. Ну вот, так как закон наш, гражданский процессуальный кодекс, позволяет каждому представлять интересы, ну, совершеннолетнему лицу, представлять интересы других лиц, то они пользуются этим, и вот зачастую и людей обманывают, не возвращают, берут деньги, не возвращают. Ну и помощь, которую они оказывают, конечно, вызывает глубокое сожаление у нас, но и судьи тоже не в восторге от нашествия вот этой группы людей, которые создают для судей большие проблемы. Что касается вот, адвокатов, которые спрашивали, адвокаты будут оказывать помощь, да, центр проводит своеобразные такие испытания, включаются люди в реестр. Это грамотные адвокаты. И кроме того, это не просто там адвокаты, которые там не имеют работы, они сюда придут. Нет, придут те, которые работают по много лет, обладает определенным или большим даже опытом. И то, что эти центры будут работать несколько иначе, чем центр показания бесплатной юридической помощи по уголовным делам, потому что там будет постоянно находиться адвокат, к которому можно будет прийти, получить консультацию, документ составить, решить вопрос о представительстве его в суде гражданина. Поэтому это очень, так сказать, дело и перспективное, и совершенно необходимое. Но мы со своей стороны, вот Рада адвокатов детской области, мы сотрудничали всегда с Минюстом в этом плане. И сейчас вот оказывали и помощь в создании этих центров, потому что в некоторых районах, вот Светлана Александровна знает, у нас были проблемы, но мы путем-то, кстати, немножко кнута, немножко пряника добились того, что практически во всех регионах у нас да, адвокаты поняли, что это нужно делать. И кроме того, как-то мы объяснили, что в этом и их должна быть заинтересованность в том, чтобы обеспечивать правовой помощи граждан. Поэтому мы, а то, что мы контролируем работу этих адвокатов, это тоже прямо предусмотрено законом. Поэтому у нас специальная комиссия есть при Раде, которая осуществляет контроль за качеством этой помощи. И мы держим это на контроле. И адвокаты знают, что они находятся под, так сказать, оком государевым и поэтому стараются выполнять поручения качественно. Мы адвокатам объяснили, адвокаты это поняли, что не может быть различия в качестве правовой помощи между адвокатом, который заключает, оказывает эту помощь по договору, и адвокатом, который оказывает эту помощь по назначению. Это должно быть обязательным, одинаковое, в общем-то, приложение сил и знаний для того, чтобы качественно выполнить, выполнить правовую помощь, а помочь гражданину. Один вопрос, скажите, пожалуйста, на каких условиях все-таки адвокаты будут участвовать в этом проекте? Потому что вы говорите, что это люди с уже многолетним опытом, достаточно грамотные, наверное, известные. У них есть какие-то клиенты, которые, вероятно, платят им неплохие деньги за их работу, а тут они будут получать тоже... Я зарплату. понял ваш вопрос. Значит, те адвокаты, которые как бы загружены работой, так что у них, как говорится, приходится уже отказываться от каких-то дел, у нас есть такие... Люди, это наш, так сказать, золотой фонд, и слава богу, что они есть, это и учителя, это и э, адвокаты с большой буквы. Они, конечно, ну, их можно перечесть, но 20-30 человек на регионах, это не так много. Поэтому у нас около 2000 адвокатов, поэтому достаточно будет, которые работают много лет, и которые не так обеспечены работают, как эти выдающиеся, скажем, или наиболее известные. Адвокаты. Поэтому тут не будет вопросов, и качество будет на должном уровне. Их работа будет оплачиваться или это на каких-то? Нет, еще? нет, нет. Государство Муж выделяет может, наверное, очень подходит. серьезные средства на оплату этой помощи, поэтому адвокаты имеют тут и материальную заинтересованность, и они будут обеспечены постоянной работой. Если так у него работа от случая к случаю, знаете, такая несколько у нас, как я говорю, гробокопательская система, потому что... Можете представиться, пожалуйста. Вот здесь вы представьтесь. Председатель Совета Адвокатов в Одесской области, Брон Вот, Поэтому адвокаты тоже, он не может планировать заранее объем своей работы, к нему обращается, он выполняет. Поэтому имеют достаточно комфортный да. уровень оплаты. Ну, здесь, здесь у него будет, в том, если он будет работать здесь на контракте, а вы на контракте с ними работаете, то он будет обеспечен и работой, и заработка. Особенно в сельских регионах. Да, в сельских вообще, там, где... Хотя, знаете, говорят, что адвокаты все время вот приходят. Он стоит до сих пор. Но почему-то из адвокатуры никто не ушел. Вот вопрос. Работы нет, а все остаются. Значит, работа есть. Она там вот кто испытывает недостаток в работе, приложить свои усилия и получить тот объем работы, который он хочет иметь. Геоно-охваченный центр, у нас есть межрайонный центр, это раздельная, Котовск, Артес и город Измайев. Соответственно, к этим районам все предприятия будут обслуживаться нашими защитниками. Вы же понимаете, что это не по району? Это весь регион.